У нас это э, в нашей клинике есть возможность точно определить, какая должна быть глубина сна и, какие, и какое должно быть обезболивание. Как он работает и как он считывает информацию? К 2030 году и симофлюрана тоже не будет, и все будет только внутривенная анестезия. Когда пациент готовится к операции, самый большой страх это всегда страх наркоза. Именно поэтому мы сегодня встретились с нашим врачом-анестезиологом Бышевец Сергей Николаевич, который развеет все ваши страхи и расскажет, как сейчас наркоз отличается от того старого, под которым. Все начинают рассказывать все свои секреты и потом отходят по несколько дней. Здравствуйте. Добрый день. Добрый день. Сразу хочу поправиться. Все-таки не наркоз. Все-таки не наркоз, а анестезия. Потому что сейчас в нашем арсенале очень много разных-разных вариантов. Наркоз – это только маленький кусочек, это устранение сознания во время операции. А у нас более широкий арсенал, более широкие методики, поэтому все таки я настаиваю, что будем говорить об анестезии. Анестезия. Значит, с этого момента в нашем видео будет уже не наркоз, а анестезия, все по-медицински правильно. Вот из этих методов анестезии есть она совершенно разная, поэтому можно так условно разделить ее на общую анестезию или общее обезболивание и какие-то регионарные методики. У каждой методики есть свои плюсы, свои минусы. Вот в нашей клинике мы используем самые современные методы анестезии, можно и регионарные, можно и общие методы анестезии, в зависимости от того, какая будет выполнена операция. У нас достаточно хороший арсенал средств для анестезии, это самые современные препараты, ну и самое очень важное, наверное, самый важный момент, это современная аппаратура, потому что э, та дыхательно-наркозно-дыхательная э, аппаратура, которая представлена у нас, она является эксперт-классом. Вот сейчас у нас есть прибор, который позволяет не просто оценить, как примерно больной спит во время или не спит во время анестезии, а можно определить и качество сна, глубину сна медикаментозного и качество обезболивания. Потому что если глубина сна будет чрезмерная, да, больной будет ничего не будет чувствовать, будет спать во время операции, но, соответственно, будет длительный выход из анестезии и могут быть так называемые когнитивные нарушения, ну, то есть вот, связанные с глубиной анестезии, если она будет чрезмерная. Ну и наоборот, если анестезия будет поверхностная, то, соответственно, пациента, у пациента останутся неприятные впечатления о том, как ему была проведена эта анестезия. Прибор наш вот, современный позволяет определить именно глубину сна и адекватность обезболивания, что очень важно. Такого прибора, ну, наверное, пока нету, нету в Киеве и, соответственно, в Украине. Этот прибор мы знаем то, что мы его ждали очень-очень долго, чтобы его все-таки привезли в нашу клинику. Но могли бы вы рассказать подробнее, почему это новое, по сути, поколение медицины, анестезиологии начинается в этом мониторе, как он работает и как он считывает информацию, Какую информацию и как это помогает вам рассчитывать все дозировки всех препаратов? Да, это на самом деле очень такой серьезный и важный вопрос, потому что вот ну, еще не так давно была такая проблема, как бодрствование пациента во время операции, то есть когда наркоз был чрезмерно поверхностный, если мы все-таки будем этим термином пользоваться, наркоз. Вот этот прибор, который у нас сейчас есть, он позволяет определить оптимальную глубину сна. И в зависимости от этой глубины сна, соответственно, дозируются и препараты, которые вызывают этот медикаментозный сон. Почему это важно? Потому что ну, это все идет за счет вызванных потенциалов, так называемый бисмониторинг. Это который определяет глубину сна. И второй монитор, это который определяет, насколько пациент, пациенту больно во время операции. Потому что можно, например, пациента погрузить в сон. Но при этом будет неадекватный обезболивающий эффект, он тогда будет спать, он будет ничего не помнить, но организм на, э, не, скажем так, неадекватную ан аналогизию отреагирует, и это будет выражено потом в каких-то возможных осложнениях и вот mm -hmm. прочее, прочее, прочее. У нас это, э, в нашей клинике есть возможность точно определить, какая должна быть глубина сна и, какие, и какое должно быть обезболивание. Применяем мы все возможные тактики. И, э, нету такой, скажем, моноанестезии, то есть она ингаляционная или какая-то внутривенная, как правило, мы это все комбинируем для того, чтобы получить оптимальный результат. Очень-очень часто в маркетинге используется такое понятие как «газовый наркоз», «ингаляционный наркоз». Я говорю сейчас слово «наркоз» и именно вот как «газовый ингаляционный», поскольку это маркетинговое название, и хочу вас спросить, как у человека, который обучает огромнейшее и уже обучил огромнейшее количество анестезиологов, который работал в Америке, который признан во всем мире, в Америке, в Европе. Что вы скажете про этот маркетинг словами ингаляционный газовый? И действительно ли это самый лучший наркоз? Был ли он когда-то прогрессивным или сейчас уже анестезиология ушла дальше? Дело в том, что вот эта вот эволюция, она идет все-таки по спирали, потому что когда-то начиналось все сначала, это были препараты, в общем-то, неингаляционной анестетики, потом был сделан большой крен в сторону ингаляционных анестетиков, ну всем известный там, э, и, э, скажем так, Пирогов, который был фанатом эфирного наркоза, эфир, хлороформ. Потом оказалось, что много токсических эффектов, и было был сделан другой крен в сторону э, внутривенных анестетиков. Но а на сегодняшний день все это э, соединилось, и поэтому мы проводим такое соединение. Соедин, э, Ком, ну, это не комбинированное, это будет все-таки э, соединение нескольких сочетанной анестезии или симультанной анестезии, вот такое правильное слово, mm -hmm. наверное, когда применяется и ингаляционная анестетики, и внутривенная анестетики. Но вот сейчас одна из таких современных тенденций, э, по крайней мере, вот европейский, последний европейский э, конгресс был по анестезиологии о том, что многие газовые анестетики уходят, и вот на сегодняшний день остался только один сивофлюран, которым мы тоже пользуемся. Ну, хотя так, если сказать в перспективе, наверное, то я думаю, что где-то к 2030 году и сивофлюрана тоже не будет, и все будет только внутривенная анестезия, если мы говорим о общих методах обезболивания, э -э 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 связано это с тем, что загрязняется окружающая среда. Газы, которые уходят в атмосферу, они довольно долго живут. Вот, если взять, например, закис азота, которая раньше была ну, таким базовым ингаляционным анестетиком, она живет около 110 лет в атмосфере. Mm -hmm. Поэтому это загрязняет атмосферу, и от него стараются от, от, отходить, отказываться. И поэтому на сегодняшний день вот остался такой топовый препарат, как Севофлюран. Ну, э, прогнозы, что в 2030 mm -hmm. год и Севофлюрана тоже уже у нас не будет, будет только внутривенная анестезия. внутривенная она лучше или хуже? Так нельзя сказать, что лучше она или хуже, потому что э, вот идея внутривенной анестезии, то есть все что такое внутривенная? все препараты вводятся внутривенно, вот все, что мы используем, все внутривенно. Она была в свое время очень прогрессивная, потому что считалось, что каждый компонент анестезии ему вот присущий определенный момент. Один препарат вызывает медикаментозный сон, другой препарат вызывает обезболивание, третий препарат вызывает паралич мускулатуры для того, чтобы хирург мог работать. То есть каждому вот этому вот фрагменту был, для него был свой препарат. Потом оказалось, что не все так просто, потому что, к сожалению, у газов есть определенное преимущество, они вызывают четко дозируемую глубину сна, они выходят в организм через легкие, и также через легкие выходят из организма, это проходит процесс довольно быстро, вот, э, в отличие, допустим, от внутривенных анестетиков, где многое зависит от состояния функции печени, от того, насколько это быстро метаболит, от того, чем этот препарат в организме разрушается, потому что он может быть разрушение проходить в печени, а может он разрушаться в плазме, плазменными холеностеразами. Поэтому вот один из новых способов, ну он не новый, по крайней мере, вот внедренный в, наш, в нашу клинику, это то, что препараты, которые, например, вызывают обезболивание, они будут разрушаться и метаболизироваться этими плазменными холеностеразами. То есть время к жизни в организме будет примерно около пяти минут, то есть пока мы вводим, больному не больно. Закончили введение, больной просыпается и, соответственно, нет вот этих побочных неприятных эффектов, которые выражены у других опиатов. Это тошнота, это может быть какая-то рвота, спазм желчных путей, спазм сфинктероди. Поэтому вот мы применяем комбинированные методы анестезии, включая в том числе и местную анестезию или локальную анестезию. Регионарные методы анестезии, если необходима седация, то проводится соответственно седация. Все это контролируемо аппаратура еще раз повторюсь у нас на сегодняшний момент самая современная, то есть у нас очень хороший аппарат. ну в качестве такой фишки я даже могу сказать, что он считает э, в долларом, конечно, эквиваленте сколько вот расход этого газа, вот сколько долларов выходит в час на конкретного пациента. ну это так, это для... это насколько он детально может просчитать дозировку того, насколько поглощает организм количество препарата Количество препаратов, там есть встроен компьютер в него. Mm -hmm. Мы вводим параметры пациента, ну то есть пол, вес, э, рост, э, идеальная масса тела, вес и идеальная масса тела. И в зависимости от этого он определяет, сколько должно быть вот этого, если мы говорим про газ, сколько должно быть газа в организме для mm -hmm. того, чтобы пациент адекватно э, был обезболен и адекватно, адекватный у него был сон, то есть не просто глубокий или поверхностный, а вот именно адекватный. Mm -hmm. То есть столько, сколько нужно вот этого газа для того, чтобы с пациентом было все хорошо. Один из краеугольных камней любой анестезии – это, конечно же, безопасность пациента во время анестезии. Вот. Ей должно быть уделяться огромное, совершенно внимание. Это не только качество аппаратов, но и качество мониторов и всех возможных вспомогательные вещи такие, например, как дефибриллятор, который должен быть готов, там мониторинг сердечного ритма, насыщение крови кислород. Ну, то есть я не буду углубляться. Это расширенный мониторинг благодаря которому наши пациенты пребывать могут в относительной безопасности. Стопроцентную, конечно, безопасность не даст никто из адекватных врачей, потому что обычно, ну, стоп, это Господь Бог может дать сто процентов, да. Но мы даем очень высокий процент, что с пациентом все будет хорошо. Это касается и интраопер или непосредственно во время операции состояния пациента, в том числе и в послеоперационном периоде. Все это мониторируется. Ну и при необходимости назначается коррегирующая терапия, то есть дополнительное обезболивание или там какие-то инфузионные методы лечения, если необходимо, и так далее.